Друзья, всем привет! Из названия видео вы поняли, что я хочу показать вам средство от храпа. Вообще, это средство, оно зарекомендовало себя очень хорошо. И кто использовал, говорят, что можно избавиться от храпа. Прекрасно они спят ночью и не мешают своим близким. Рецепт довольно-таки простой, ингредиенты доступны. Единственное, наверное, у кого-то не будет эфирных масел, которые можно докупить. У меня здесь 4 вида эфирных масла. Сейчас покажу, какие нужны будут. И кроме этого нам понадобится желатин, соль, вода и посуда, в которой будем это все нагревать. Не забудьте сразу подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы быть всегда в курсе новых интересных видео. В посуду наливаем 3/4 стакана воды. Одну часть оставляем. Ставим на огонь и нагреваем. Добавляем столовую ложку соли. Перемешиваем. Добавляем пачку желатина. Понемногу перемешивая. Теперь я убрала с огня. Желатин полностью растворился. Добавляю оставшуюся воду. Тщательно перемешиваю. Теперь берем баночки и разливаем по ним. Ну а теперь, друзья, к маслам. Эфирные масла должны прям соответствовать. Первое — это эфирное масло перечной мяты. Второе — это эфирное масло майорана, лаванда, эфирное масло и эфирное масло эвкалипта. У меня этикетки постирались, поэтому я для себя их еще раз продублировала. И в каждую баночку добавляем по 5 капель каждого масла. В общей сложности получается у нас 20. По желанию можно добавить пищевой краситель, для того, чтобы гель выглядел более эстетично, наверное. Так, давайте я добавлю немножко. Это красный краситель. Перемешаю. Теперь закрываем крышкой и отправляем в холодильник для застывания. Как использовать? Открываем крышку, несколько раз глубоко вдыхаем аромат, затем открываем баночку и ставим рядом с кроватью, например, на туалетный столик. Так, эфирное масло, это майоран, это снимает напряжение, расслабляет мышцы и способствует спокойному сну. Эти масла, это у нас мята перечная и эвкалипт, снижают воспаление носовых проходов, которые помогают очистить дыхательные пути и устранить храп. Ну а лаванда успокаивает и очень хорошо расслабляет. Так что обязательно попробуйте, делитесь этим видео с друзьями, если такие проблемы, им тоже, может быть, пригодится. А на этом я хочу с вами попрощаться. Всем спасибо за внимание, до следующих встреч!